камине в 6 утра фотография твоя. Горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра. Ты же вроде сам тогда предложил. Ты правда переедешь ко мне? Спасибо, Мин. Это лучшее Рождество в моей жизни. И то, почему ты не выбрал меня? Так, а когда ты вернешься? Жду, когда ты соберешься и съедешь, тогда вернусь. Собери вещи и уезжай из моего дома. Кем ты меня считаешь? А ты? Кто я для тебя? Замена долга? Кто ты такой, чтобы заставлять меня ревновать? Не будь таким самоуверенным. Ты просто дублер. Уходи, за собой закрой. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам бегал так упрямо. И если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделав последний вздох. И звезды мирно падали, как будто до Мы меня встречались раньше. Думаю, вы приняли меня за кого-то другого. Джо, в 6 утра. кто ты? Фотография твоя. Почему ты так на него похож? Колись уже. И я так больше не могу. Скажи мне честно, умоляю. В 6 утра. Разбитая душа. И если признаешь, что я это он, поверите, Мин, Джо умер. Он не умер. Он умер. Нет, он умер. Не умер. Вали отсюда. Вы говорили так, как будто в первом фильме Питон не сам играл сцену фехтования. Позволь мне сказать так. Если бы ее играл сам Тон, зачем бы ему поворачиваться спиной? Мне не сравниться с Питонгом, но и у меня есть гордость. Я не хочу быть дублером еще и вне кадра, понял? Воспоминания о тебе. У камина в 6 утра. И Джо, прости меня. И Джо, ты вернулся? Ты сказал, что велел сжечь все мои вещи, чтобы заманить меня сюда. Почему ты мне не сказал, что вернулся? Все это время ты был рядом. И если бы сказал, ты навсегда превратил бы меня в замену Тонга. Человек, которого я люблю, это ты. И Джо. То, что я любил в Питонге, его спина в фильмах, которая на самом деле была твоей. Теперь ты понимаешь, моей первой и единственной любовью всегда был ты.